дзень смерти Вітольда Аршурка, які памёр у шклоўскай турме пры да гэтай пары незразумелых абставінах. У гэты дзень праваабаронцы абвесцілі акцыю «Дзень палітвязня». Мы спрабуем узгадаць і нейкім чынам дапамагчы ўсім палітвязням, хаця б элементарна паштоўкі падпісаць. Здавалася б, гэта элементарнейшая рэч напісаць паштоўку, але яна вельмі моцна дапамагае людзям у турме. Як вы ведаеце, лепш за мяне ў Беларусі зараз амаль 1200 палітвязняў, і лічбы маюць значэнне. У Оршы дастаткова шмат палітвязням, якім зараз патрэбна дапамога. І пакуль я быў у Чарнігаве, асабліва ваенны час, я проста не мог нармальна работаць. Вот зараз з большасцю палітвязняў з Аршаншчыны адноўлена камунікацыя. Частка з іх ужо тут, у Вільні. Тут ім дапамагаем, наколькі можам, ператрываць першы час. Ну і тым, хто там, таксама спрабуем дапамагаць. Там таксама шмат людзей хоча выехаць. Встречались вот с Робин Данниган, помощник госсекретаря по Восточной Европе. И она спрашивала, что я могу сделать для вас, чем я могу вам помочь, что я могу, может быть, есть какие-то идеи, вот, что Америка может сделать для вас в этом ключе, в этой связи. Вот, и как мы можем помочь политзаключенным. Мой муж Дмитрий Конопелько был осужден за события 2020 года на 5 лет за покупку лазерных указок. После этого на мою семью началось давление, органы опеки угрожали забрать ребенка. Мы были вынуждены срочно покинуть страну. Как минимум добрая сотня пенсионеров под уголовной. Вот сейчас кто сидит уже осужденный, кто еще не осужденный. Вот многих, кого знаем, а кого не знаем. Тоже очень много. И кому это присвоили, что он политзаключенный. Но ведь многие, что сидят тысячи и тысячи, которые не политзаключенные. Вот тоже. А список ведется только политзаключенных. Меня зовут Дмитрий Фурманов, я из города Гродно. Во время избирательной кампании 2020 года я собирал подписи за выдвижение кандидата в президенты Светланы Тихановской. Я просто сижу за столом, собираю подписи. Передо мной стоит очередь из людей, которые хотят поставить подпись за Светлану Тихановскую, за кандидата. Я вижу, что подъезжают бусы, но я опять же ничего не нарушаю, что я тут буду куда-то вставать, там двигаться. Но неожиданно меня хватают за руки, за ноги. Меня просто уносят в неизвестном направлении неизвестные люди, по гражданке одеты, в медицинских масках, в капюшонах, в шапках. Я вот только успел крикнуть «помогите», и в этот момент получил удар в лицо. Я потерял на короткий промежуток времени сознание. В 2020 году я приняла участие в мирной протестной акции. Меня и мою маму приговорили к 1,5 годам ограничения свободы. Через 7 месяцев мне удалось сбежать из исправительного учреждения. В центре города Бреста все началось. Люди прошлись шествием по городу, по одной полосе проезжей части, и в итоге они остановились на перекрестке. На этой акции было приблизительно около 1000 человек, может чуть больше. И на сегодняшний момент около 130 человек уже осуждено по вот этому делу. Это было когда... Я просто на митинге... я сделал хитрую такую штуку, что я все равно в Минске бегать не умею, потому что я не знаю Минска. Вот. И милиция говорит, что это нарушение закона. А я так, не хотел не нарушать закон. Вот. И все, я решил поиграть на улице, и все, меня потом забрали. Сажают абсолютно за все. Смотрите, человек повесил белую бумагу на окно, посадили. Это уголовная статья. Зефирка. Красно-белая. И за это забрали. Человек положил цветок, а давайте 4000 штрафа дадим. Дали. На место, где Тарайковского убили.
Вот написала «нет войне», а давайте 6400 дадим штрафов, дали. Отправлял своим друзьям, знакомым экстремистские символику. А вот эти вот покаяльные видео с детьми, аресты детей прямо перед всей школой, по 9 класс, 8 класс, ну, слушайте, это ж вообще ни в какие ворота не лезет. И все вот это как-то вот людей запугали, люди боятся. Ну, я понимаю, что да, ну, меня напугали, я сижу дома, да. Ну, там-то у меня ничего не поменялось. Где-то вот этого 23 числа был митинг, мы были в Минске в это время уже. И вот мы были там полмитинга, кричали все эти лозунги. Ребенок, знаете, 4 года ему было тогда, он запоминал все, запоминал: мама, а что это значит? МЗКТ, мама, забастовка, что они кричат? Я говорю, забастовка, ну все выучил. Лукашенко автозак! Лукашенко автозак! Живее Беларусь! Живее! В итоге Гера стал кричать там все эти, что он выучил, и ему стали люди отвечать там с окон, там кто-то там, отдельные люди. И тут вдруг так получилось, что нас догнала вторая часть колонны, очень большая там тоже. И он идет по этой разделительной полосе, орет, это все, за ним это вся толпа людей. Короче, все начинают снимать, я вижу пол-первого снимать. Уходи! Уходи! Уже на втором марше мы узнали, что такое газ и светошумовые гранаты. Мы доходим до Академии наук, больница. А тут врачи вышли. Вышли со своими сумочками в халатах с флагом. И тут подъехали бусики, стали хватать этих врачей. Они их в секунду распали. Как это бабки будут терпеть? Они с той стороны понеслись. Тут уже до дороги было им абсолютно все равно. Они понеслись туда, на эти бусики кинулись. Отпускай людей. Отпускай, я тебе сказала, и все. А что у нас были? Цветы и зонтики, потому что дождь был. Но они с дубинками и газом. Они думали, люди разбегутся, а они наоборот. Выйдет, у кого была вода, глаза промоет, протрет платочками и назад. А потом гранатами. Да бросай, бросай, говорит. И все. И газ абсолютно не... Да, люди потом болели очень сильно, но никто не ушел оттуда. Никто. Абсолютно люди показали, что они готовы идти до конца. Ко мне пришли сотрудники КГБ и рассказали, что я свидетель по уголовному делу. Изъяли у меня телефон. Я так поняла, что ничем хорошим это не закончится. Неизвестно, что бы они нашли в телефоне. И после чего мама попросила предоставить свой документ и показать, на основании чего нас задерживают. Ну, естественно, он отказался. Она попросила еще раз. И после этого он просто заломал ей руки, надел наручники. И после этого нас уже вдвоем вывели и посадили в милицейскую машину. А потом случился Новый год, поставили елку. И тогда сказали зачистить город. И вот мы вышли на эту улицу, стали вокруг елки хоровод водить, а потом повернулась, автобусы вокруг ехали. Они тут же стали окружать и стали, значит, в автобус затянули. Ну как затянули? Закинули. В том-то поднял и закинул. Я говорю, так ты еще моцный хлопец, что можешь, говорю, меня, извини, поднять и кинуть в автобус. Потом пошли гэтыя допыты в обшуки на дастаткова регулярной основе. И мне на следующий день уже 1,5 часа выносили дверь. Вываливается 5, господи, как я их и людей не могу назвать людьми мордоворотов. Ничего так будет. 5 здоровых лбов. А я стою так перед ними. Вы, говорю, кто? Милиция. А я на них так посмотрела, а у них, значит, спортивные штаны, знаете, такое трико, где вот тут колени висят, а там, прости меня, господи, задница висит. И морда в маске черной, и здоровые такие. Настолько хорошо падрыхтаваўся, што нават пісталет узяў. Кабура вісіць, а пісталет цяжкі. І вот яны пачынаюць тэхніку ізымаць.
Ну, ніколі да гэтага не падрыхтуешься. Гэта все адно стрэс. І калі вось чорны чалавек з пісталетам да цябе прыходзіць, і ты як бы не можаш яго адкрытую там супраціўляцца, выгнаць, да, ну, все адно гэта пэўны стрэс. І ён сам мне дапамог стрэс гэты спыніць. Калі ён палез за сістэмным блокам, нагнуўся, а яшчэ раз паўтараю, пісталет даволі цяжкі, ён так адцягвае, і з-пад чорнай строгай формы вылазяць ярка-зелёныя трусікі с малюнком надкушенных мороженых. Ну, кроме того, что они там технику забрали, компьютер разломали, там телефоны позабирали. Кроме этого, они еще вот такой мешок вынесли, то, что они украли. Стыдно сказать, они даже упаковочку зубочисток забрали. Лежала на полочке упаковка зубочисток, они даже это забрали. В общем, такой вот пакет они забрали. Картина, конечно, меня до сих пор это стоит у меня перед глазами. 2 человека были в гражданском, и 3 вот полностью в черном, с этими всеми щитами. И Гера ел мюсли какой-то, знаете, в отеле деревянной ложкой неудобной, и этот уже его мюслями кормит, ОМОН вот этот весь в черном. Муж мой к этим ребятам с КГБ пристегнут наручниками гражданским, собирает вещи. В общем, я зашла просто... Ну и когда я пришла, конечно, они уже сразу же его забрали, ему нужно было освободить номер, он собирал какие-то вещи. И, ну, мы до конца не понимали, насколько, что, серьезно, почему. И все забрали они. Вот, но гэта мне пашанцавала, конечно, тыя, хто патрапляў у жніўні 20-го, там былі страшныя гісторыі. Аднаго чалавека мне давялося просто вывозіць за мяжу нават, таму што яшчэ б тыдзень і ён мог бы... Вот. Цэлую спецаперацыю рабілі, дзякуй латвійскай амбасадзе, што дапамаглі там. І ўвогуле латвійскі ўрад тады дапамог медычнай дапамогай. Чалавека прывезлі на мяжу, памежнікі взялі дакументы, пачалі афармляць. У гэты час хуткая дапамога латвійская ўжо стаяла, чакала, яго ў хуткую дапамогу, пачалі агляд. І медык прыходзіць да памежнікаў, гаворыць: ребята, если будете тянуть, мы его уже не довезем до Риги. Так что... Или документы потом сами там передавайте, но мы его должны вести. А там, как ты разумела, человеку мэтанакіравана отбивали внутренние органы. Что касается гигиены, да, то есть там антисанитария, там выше крыши, то есть постоянные посетители, это клопы, тараканы и прочих там насекомых, то есть это постоянные живут с нами. Вот, и нет никаких средств, которые от этого помогли. Да? Опять-таки, что касается белья, то есть это 1 раз в неделю по среда можно было помыться, то есть идешь в душ, но они забивали это. То есть они водили нас, когда они вспоминали, а вспоминали они редко. То есть бывало, что по 2-3 недели мы не ходили в душ. Не то, что на прогулках. На прогулках вообще мы ходили, может быть, раз в месяц проходили. Муж мой сейчас находится в колонии в Бобруйске. Ну, он сказал, что это супер, это колхозный санаторий просто после ШИЗО, потому что, он говорит, здесь есть горячая вода. Он говорит, я 1,5 года не мылся, говорит, льется холодная струя, 40 человек и 20 минут, надо помыться, еще постирать. Ну, нереально просто, вот, все в таких условиях. Я провел 48 дней в штрафном изоляторе, это уже когда в колонии было. Еще я до этого был в карцерах, в сумме 33 дня, там по 3 раза я был в карцерах. Ну что там можно делать? Там просто ходишь из угла в угол, вот на протяжении всех суток. Больше ничего ты не можешь сделать, по сути. Там принесут тебе покушать через это окно в дверях, и все, в принципе. Вот и весь... Ну да, еще могут тебя сводить там раз в неделю в душ. Там ты можешь встретиться с другими арестантами, которые с других камер пообщаться как-то, там, буквально там, минут 15 максимум, и все. Вот, в принципе, такое тяжелое место. Другі раз, у 2020-м, я уже сидел в новом МВС, который комфортабельный. Там уже не параша, там уже унитаз стоит в углу, там уже все чики-поки. Казали навод, что водили у душ гости. Но это кого-то на 10 суток, на 5. Там, мне за 3 суток сказали, а ты не вспотеешь. Вышел после этого Жодина, я смотрю, я уже такой популярный, все ко мне там поддерживают вообще. Вот это была поддержка очень классная, потому что мне носки люди присылали, которых я даже не знаю, там носки такие хорошие прислали. Вот, одежду тоже, много одежды.
Вот, и когда такую поддержку чувствуешь, особенно когда там сидишь, ты чувствуешь такую вот поддержку. Не факт, что, ну, не важно, что тебе присылают, само, что о тебе заботятся, это уже хорошо, что ты кому-то еще нужен. Но у меня была депрессия, я думал, что меня посадили. Я думал, депрессия такая вот, то, что человек, когда один, он сходит с ума. Вот, и мне было немножко так сложновато психологически. А потом, когда я получил первую передачку, я такой, как приятно. Думаю, все, надо идти в какое-то посольство, наверное, ну, куда-то ехать. Я даже, ну, так еще в Украину не получилось тогда улететь, закрыли эти вылеты. И у меня первое ближайшее, мы жили на Пулихово, там это литовское посольство. Я просто с этим видео иду в литовское посольство, стою просто в очереди, какой-то охранник говорит, ой, нет, что вам какое, уходите, никого нет, что какое-то видео. И, в общем, я ухожу, и он мне кричит вслед, подождите, вернитесь. Я возвращаюсь, и он приглашает консула. Консул смотрит это видео, быстренько говорит, у вас есть документы? Я говорю, да. Время есть? Я в смысле время? Он забирает мне документы, отдает мне там визы там, через 30 минут. Говорит, вас завтра ждут на границе, вы в списках. Я в смысле завтра? Что? У меня тут дача, у меня там ягоды замороженные. Вообще, у меня какое вообще, куда? У меня, ну, я в шоке просто. И все, и мы уехали. Как раз за пару дней до момента пересечения границы была теплая погода, а именно в тот день, когда нам нужно было пересекать границу, тогда был сильный ветер и шел снег. То есть там было градусов 5, там градусов 5-7. Соответственно, и температура воды была приблизительно такая же. В тот момент, когда мы уже плыли через реку, нас уже ждали пограничники. Соответственно, даже они протягивали нам руки, помогали вылезти из воды. Вода была холодная, но спасти свою жизнь было важнее, поэтому пришлось решиться на такой шаг. Хотя не хотел их уезжать, у меня там было все хорошо так в Беларуси, где вот университет хорошо там учился, в университете нравилось, вот, на улицах играл. 1,5 месяца я ў Вільні, пакуль яшчэ няма адчування, што я на месцы дзе-то. Так, як быццам бы яшчэ адзін транзітны пункт. Я зняў новую кватэру, вельмі утульная кватэра. Я пакуль не магу зразумець, што я тут застануся на нейкі адносна даўгі тэрмін. Да, у мяне дамова на аренду кватэры там на год. Да, у мяне ўжо ёсць якая-ніякая работа. Я падаўся там на легалізацыю, на візу пакуль, што потым на ВНЖ трэба падавацца. По-другому здесь как-то, как это, знаете, шутка. Не едьте в Литве и в Польше к вам будут относиться как к людям второго сорта. О боже, к нам будут относиться как к людям. Ну, примерно было вот так на первый год какой-то, я думала, боже мой. Конечно, Беларусь — это мой дом, это моя родина, поэтому я бы очень хотела вернуться и жить в свободной Беларуси. Об'єктивно домой хочеться. Там усё жыццё. Там папа, там мама, старыя, трэба дапамога. Там кот, які... Я яго недалюбліваю, но все адно жывая скаціна і неяк зжыліся. І от ён зусім здзічэў гаворыць там. Ну, тут, понимаете, я ведь не одна ходила на митингах. И ходила в первых рядах. И те десятки тысяч, которые шли следом, их до сих пор 5 раз перемалывают, по 5-му, по 6-му разу перемалывают. И если мы не будем помогать, им не будет никто помогать. Сёння ў Беларусі ўжо практычна 1300 прызнаных палітвязняў, но прызнаныя гэта не ўсе. Ёсць нюансы, па которых людзей могуць не прызнаць палітвязнямі, а ёсць выпадкі, калі людзі самі не звяртаюцца за прызнаннем палітвязнямі, баючыся наступстваў ад адміністрацыі установаў, дзе яны сядзяць. Калі прыблізна прыкінуць, колькі ў нас рэальна людзей асуджаных менавіта за палітычныя артыкулы, то гэта можа быць і 5000, 6000, можа быць нават больш. Не ўсіх іх зараз можна адсачыць. Воины света, воины добра, охраняют лето, вьются до утра. Воины добра, воины света, час страховай, вьются до рассвета. Воины света, воины добра,